That's my dad. Красондар, Сизрань, Тула, Крим, Унеча, Дагестан вибухали об'єкти терористів як ніколи. Сьогодні, 30 серпня, субота, традиційне воєнне зведення з військовим експертом, полковником запасу Романом Ситаном. Пане Романе, вітаю! Слава Україні! Героям слава бажаю всім здоров'я! Зараз детально розповімо, де і як били сили оборони України. А ви за цей час, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково прокоментуйте, поставте лайк, напишіть звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, роздуми дуже важливі для нас і діліться нашою роботою щоденною. Пане Романе, ці от кадри перші сили безпілотних систем. Мадяра, вони вже офіційно повідомили, що були прекрасні влучання по Краснодарському нафтопереробному заводу, який виробляє більше 1% від загального об'єму нафтопродуктів терористів. А також Сизренський нафтопереробний завод в Самарській області він переробляє 8,5 тонн нафти на рік, що складає 3% від загального об'єму. Ну, Краснодарский работает непосредственно на военку российскую. В основном идет на, на тамань то есть то, что он производит топливо, дизель, бай, дизель и бензин. Через тамань на Керч, на Крым и дальше на Херсонское запорожское направление. Для нас важно было, конечно, до него достать. Да, немного он там его перерабатывает это самый старый завод из всех работающих, там около трех миллионов. Чуть больше трех миллионов тонн по году он перерабатывает, но тем не менее работает непосредственно на военку российскую. И было дело времени, как до него добраться. Вот э, Мадяр добрался. Э, Мадяр сказал, Мадяр сделал. То есть силы, силы беспилотных систем э, провели операцию и на данный момент, по крайней мере, технологический цикл остановлен на некоторых параметрах. В течение там, суток двое, я думаю, генштаб подтвердит или тот же МАДЯП подтвердит, какие именно установки были поражены. То есть д -д дальнейшие удары, ну, они должны быть. Тут уже можно говорить о, если еще сегодня, особенно если сегодня в ночь еще по нескольким НПЗ зарядить, а скорее всего зарядить, потому что это кремлевское недоразумение полетело в Китай на 4 дня. Мы как-то говорили, что 31-го, 1 -го, там саммит ШОС, а завтра надо их поздравить сегодня У них завтра начинается наша и сегодня ночью. То есть раньше на, надо сегодня в ночь поздравить их однозначно. А это могут быть тоже нефтепереработка, не причем одна из основных. Потому можно будет говорить о том, что за август месяц не пятая часть, а четвертая часть, до 25% процентов российской нефтянки поражено. Но это мы завтра проговорим, с утра уже по подобьем итоги августа. Ну исходя из по крайней мере последних там 11 лет войны, август самый результативный по приближению нашей победы. 25 нефтянки российской, если за месяц положить, через три месяца у них просто ее не останется. Ну чтобы подшлифовать, пусть до конца года. А саме е так розвалу Російської імперії приведе, що в до конце концов нашої падіння. Пане Романе, окрім цього, вчора наші гурівці підтвердили, що вони накоїли проблем для росіян е, саме в Криму, тому що заявлено, що вдарили по е, РЛС, їхній, по взагалі система С 400 Тріумф, яка коштує там. до 1,5 миллиарда долларов, и основной радар был уражено Я так понимаю, продолжают этим тимчасово окупований півострів. А у нас две спецслужбы отработали за последнюю неделю очень хорошо. Буквально там за 4-5 дней службы безопасности 17 локаторов положила российских. То есть конкретно отрабатывали по РТВ, радиотехническим войскам Российской Федерации. То есть, ну и главное управление разведки, гурокцы вообще работали непосредственно по... ЗРК, естественно, по локаторам ЗРК, по пусковым установкам, по системам управления. То есть идет, ну, как минимум подготовка к ракетной атаке, потому что слишком видно вот плотность работы именно по ПВО Русаков. Значит, идет подготовка либо к ракетной атаке, либо к авиационному давлению, нашему, по крайней мере. То есть начало завоевания превосходства в воздухе, хотя Вторая задача, которая может выполняться, это в режиме такой чернобаевки работать по крымским локационным возможностям россиян. Дело в том, что россияне в Крым стаскивают все и вся. Если вы в Крыму, допустим, выбиваете их, то они будут забирать с НПЗ, будут забирать там чуть ли не до Москвы. Где с, Москов... ну, с Москвы не заберут, а с Подмосковья могут забирать и перетаскивать все это в Крым, для того, чтобы Керченский мост прикрыть мандражируют они, конечно, довольно-таки серьезно по Керченскому мосту, особенно в преддверии этого саммита ШОС 31-1 и 3 сентября парада в Китае, то есть а Путин там будет все четыре дня, почему и есть смысл, в принципе, нанести серьезное поражение российским тылам, включая тот же Керченский мост, потому здесь вот этот целый такой процесс, который завязан, причем с выполнением как минимум двух задач, подготовки авиационно-ракетной авиационно атаки и уничтожение российского ПВО через удары по крымским объектам. Будут оттаскать, снимут с НПЗ, снимут с нефтепроводов, а Керш прикроет Потому дальше, если работать так, можно в таком режиме вообще всю российскую ПВО, всю Российскую Федерацию оголить от системы противовоздушной обороны. Пане Романе, вчора Генштаб спочатку, а потім і наш Мадяр підтвердили, що знову б'ють по нафтопереробній і нафтоперекачувальних станціях. Південніше від Унечі, Брянська область знаходиться якраз на населений пункт, який називається Найтоповичі, і вкотре Мадяр показав, що будь-які контакти там з угорцями, з росіянами, з Сполучених Штатів Америки треба саме так виконувати. Заявлено, що є удар серйозний. по цій от, Вона називається лінійка якось диспетчерської перекачки, якось так. Лінійна производственна диспетчерська станція. Це ЛПДС 8М, так называемая. то Тобто вона розположена слідкую за унічий. Опять же, Унеч – это населенный пункт, вот это ЛПДС-8Н южнее Унеча расположено, а ЛПДС Унеч, сама, название ЛПДС Унеч она расположена в высоком, чуть восточнее. Так вот, это подряд станции расположены. Помните, мы как-то с вами говорили, для того, чтобы полностью остановить нефтепровод Дружба, надо ударить по трем подряд станциям. Ну, скорее всего, у нас Мадяр иногда послушивает, так мягко скажем. Вот после ЛПДС у Неча в Высоком следующая станция ЛПДС 8Н, которую поразил, поразили СБС Мадяра. Следующая станция Мамай. В районе Мамая, то есть она дальше идет на запад. Это вот с востока на запад, три подряд. Перека, перекачивающая, уже, перекачивающая станция, это не ЛПДС, а просто перекачка. Насосы стоят в районе Мамая. Вот если их навернуть в ближайшее время, то на, на определенное время, не на неделю, а на, на больше, намного больше, можно крест на нефтепроводе «Дружба» ставить, потому если кто с Мадяром общается, подскажите ему, по, по, подмамаем, пусть найдет перекачку и его минуснет. И, и, и после этого, до, по, по крайней мере, до смены Орбана, конечно, в Венгрии уже никто не поедет. Мені кажу, мені здається, що Мадяр це найкращий перемовник, бере свої птахи і летить на будь-які розмови. Пане Романо, крім цього, місто Тула -Ту чи Тула, там є завод, який виробляє вибухівку і порохи, і цієї ночі також там вибухало. Ну наскільки я пригадую, ви казали, що пороха це дуже важливий компонент для ведення бойових дій. Но ну, без них, естественно, ни, ни, одно, ни, ни одна стрельба не происходит. Пороха используется при стрельбе, ну, а тем более именно пороховые заводы даже не только пороха делают, то есть они делают взрывчатку разного уровня. А тульские оружейники, ну, помимо тульских самоваров, Тула, естественно, называется, да, помимо тульских самоваров, тульские оружейники несколько сотен лет... На, на слуху и славятся, для нас очень важно как раз по, по, тульским этим, по, по тульским военным заводам отрабатывать. Недалеко находятся сотни километров, но тем не менее. Средства поражения есть, главное обозначиться по целям. И, а сейчас это видно, то есть работают, вот сейчас, можно сказать, началась реальная системная плановая работа наших средств поражения дальних, которые о которых мы ну молили последние как минимум полгода. ну было полеты веером просто гробили беспилотники и кто это, кому это надо было вообще непонятно. тысячи беспилотников в унитаз спустили. вот за последний за август месяц вот вот четко так как надо. ну это я как авиатор говорю, вот именно в таком в таком режиме и надо продолжать до конца года росіяни будуть воєм вити від невозможності жити в самой Росії. Ну по тим більше воювати. Перше, ми як то говорили, повеситься на Бюліна, а там далі всі до, до, до самого последнього пригосу. Панама, крім цього, Дагестан прекрасні кадри. Взагалі, якщо в Росії є бензин, то він виглядає ось так: от АЗС якийсь не а, не байдужі напевно але ви бачите тобто потужний вибух в Дагестані і що цікаво по-нормальне це ж не перший випадок що там таке щось подібне трапляється неравнодушний конечно в Дагестані достатньо большое таке серьёзное сопротивление серьёзное там реально то тобто, есть в очкері само собой не в Кадирі а в очкері в Ингушетії серьёзніше сопротивление и в Дагестані само собой то тобто, есть Кавказ Это первые республики, которые, которые, с которых начнется развал России. То есть, ну, может быть, с Тувы еще, если там Кужугетович, это у него там армия тувинская так называемая, договорится в конце концов с Си Цзиньпинем и с Ким Чен Ином, и первым рванет с России. Возможность такая есть, потому что Тува, Тывая правильно она называется, она там после войны только к Советскому Союзу, к Российской Федерации присоединилась. Потому она может первая из но это это вопрос уже последовательности. А Кавказ, конечно, правильно выполняет боевую задачу, можно так сказать, как раз по э, раскачиванию ситуации внутри России. Потому что эти, на этих заправках в основном Там есть специальные заправки под по, обслуживание только там Росгвардии, так называемой. Она участвует в боях, то есть это такой двойной удар, получается, по российской по российской империи. С одной стороны Боються ребята на Кавказі за свою независимость з другої сторони, допомагають нам, в тому числі умічає голові російського скота, которые воює на нашій території. Пане Романе, я згадав, як ви свого часу запускали тренд по прізвищах Ін, Путін, Кимчен, Ін, Сі Цзіньпінь. Сьогодні вони в 31 першого вони мають зустрітися в Пекіні, не в Пекіні, а в Китаї. <світнє> так і є та дано кстати, хорошо підхватили. Большое спасибо нашим. слушателям там я составил по больше сотни фамилий вот вот по по э, комментариям больше сотни фамилий этой династии им составилось э, потому они сейчас встречаться будут да будут наверное запускать то есть этот шос э, шос шосын, скорее всего если правильно по аббревиатуре Пане Романе, нам німці, вони як і обіцяли, що нічого не будуть повідомляти, допоки не поставлять. Кажуть, два тижні тому, вже, можливо, вже і працює. От вони продали Irish T, Iris TSLM. і заявлено, що це вже восьма подібна, подібна, подібний комплекс, який німці передали Україні. От это всем всім надо треба так вчитися, як німці правильно подають інформацію. Спочатку приймається рішення, котрому ніхто не знає. После этого подготавливается логистика по переброске, и подготавливаются экипажи, которые будут работать на такого рода технике. После этого идет переброска самой техники, о которой никто не знает, никто нигде об этом не говорит, и никто ни видосиков не пишет, ни анонсики не рассказывает. После того, как заходит техника, становится на боевое, и даже не просто заходит, становится на боевое дежурство, разворачивается для выполнения боевых задач начинает выполнять боевые задачи. Только после этого идет информационное, в информационном потоке заявление, допустим, о передаче для того, чтобы усилить, ну, как минимум усилить давление на противника и поддержать украинское общество. Вот такой последовательности надо вообще все делать. Это так, военные работают. То есть сначала сделайте, а потом говорите, а лучше вообще молчите. Пусть оружие само за себя говорит. Как вот сегодня оно сказала при отражении массированной атаки. Пармана, до речі, про масовану атаку. Ця, ця ніч була дуже неспокійна. Найважчі напрямки це Дніпро, Дніпропетровська область, також Запоріжжя, влучання і Київщина. Знову ж таки використовували всі доступні їм методи. Ну, досталося і Україні, і Вінниці, і Черкасам, і западная западна часті, тобто Росія ще раз. використовувала, Ми як то з вами говорили, не накопили ні на одну волну, на три, як мінімум. это исходя из чисто из цифр, которые не производят и которые не используют. Потому еще одна волна может такая быть. Это, это минимум еще одна волна, почему они же производят дальше. То есть опять на несколько сотен беспилотников ракеты подключились уже и корабли российские, то их шуганули гуровцы в первую волну. То есть они вышли для стрельбы, но гура, гура отработала по малому Ракетному катеру и, скорее всего, отменили запуск в первой волне, которая была вчера. В первой волне отменили калибры, в эту волну уже пошли и калибры, и пошли ХАСТУ первые тушки поднимались в достаточном таком серьезном количестве. ХАСТУ первые Искандеры и, ну, беспилотники, само собой, то есть опять серьезное количество было во второй волне. Еще раз повторюсь, может быть третье, потому что исходя из количества, у них еще есть как минимум на третью волну. Она, нельзя расслабляться. А удары однозначно террористические, потому что удары были в основном по инфраструктурным объектам, поддерживающим жизнедеятельность нашего государства, нации нашей. И удары по жилым домам. В Запорожье люди погибли. То есть продолжается российское давление, российское террористическое давление в основном связанное с переговорным процессом для того, чтобы склонить общество, склонить украинскую армию к невыгодным условиям капитуляции. То, что с капитуляцией наши власти носятся уже четвертый год, это понятно, никто им не даст это сделать, и россияне пытаются надавить, даже может быть с какой-то стороны помочь украинскому политическому, так называемому неукраинскому руководству. Сдаться с честью, как это говорится, чтобы еще и у власти остаться, но попадав в капитуляцию, отказ от вооруженного возврата своих территорий, как какой-то элемент победы. Потому здесь может быть как раз такая тандемная игра в одни ворота. Пане Романе, офіційно ми знаємо, що Пентагон підтвердив, що вони продадуть Україні ракети «Ерам», про які ми вже з вами говорили. CNN каже, що можливо до кінця року ми їх отримаємо. На сьогодні на ранок також от є вже скріни з Пентагону, що вони також виділяють 179 мільйонів на підтримку систем Петріот, а також 130 мільйонів на розширення роботи наших старлінків, якісь там кращі можливості оновлені, загалом Держ... Держдеп виділив вже понад 2 мільярди доларів. ну, здесь надо разобраться, выделил деньги или деньги получит от европейского сообщества и от нас в том числе за оказанные услуги, которые ранее были поставлены или будут поставляться, по крайней мере. Перепрошу, пана Мане, пишут, что продали, продали. Я так понимаю, это европейские Это же две разные разницы, как у нас в Одессе говорят. То есть выделить деньги и получить деньги абсолютно иногда на 180 градусов. Две разные разницы. Потому понимая, что к руководству Соединенных Штатов пришли товарищи с Ближнего Востока, в основном Уитков и все остальные Абрамовичи, то понятно, что деньги будут забираться, а не отдаваться. То есть тут, тут четко, они же не просто так с этой темы заехали. Есть возможность ободрать как липку страну, которая сейчас на данный момент, Украину я имею в виду, которая на данный момент, испытывают определенные трудности, да конечно, однозначно этого не упустят. Сдерут все и вся, их близко подпускать нельзя. Почему я говорю, что на данном этапе, пока в Белом доме израильская власть, на, на данном этапе с американцами надо завязывать отношения по максимуму, ну, как, как возможно. Естественно, что быстро не выйдем из этих отношений, надо переключаться на, на, на европейское. Эти, по крайней мере, понимают, европейцы понимают, что мы прикрываем их спину, понимают, то есть это понимание дает возможность, по крайней мере, рассчитывать на их определенное благочестие. То есть, а с американцами, ну, только так, только сейчас можно констатировать эти, эти факты. У нас забрали сотни миллионов долларов, или мы потом будем должны, потому что, опять же, та же самая картина, давали бесплатно, с одной стороны, как помощь, Согласно Будапештскому меморандума, заскочила эта мешпуха израильская на управление Америкой. и тут же на пол триллиона мы попали, называется. Тут же у нас забрали на 500 миллиардов наших полезных ископаемых за, за то, что раньше давали бесплатно. Потому с ними, с ними за одним столом на одном поле картошку копать нельзя садиться, близко подпускать нельзя всю эту шараху. Израильскую, потому что, ну, и останемся ж не только без трусов, а еще и без потрусников, у кого, у кого что есть. То есть, э, это понятно, сарказм в, в какой-то мере, но, но тем не менее, надо это четко понимать и информацию подавать так, так как она есть. Вот давайте, как правильно подать эту информацию. Э, администрация Трампа обобрала Украину там на 300 с чем-то миллионов долларов. Вот так это надо подавать, это она тогда будет соответствовать действительно. Потому что нам деваться некуда, у нас патриоты стоят, их надо обслуживать, потому что нам же американцы их и поставили. Нам надо их обслуживать, нам надо противоракеты, потому что россияне лупят каждый день, и мы это же видим прекрасно. А эти наживаются, товарищи с Израиля, на своей теле. До речі, пан Роман, я згадав, що їхній міністр фінансів відкрито Скотт Бесен казав, що вони продають озброєння з 10% відсотковою націнкою. Тобто, спочатку давали безкоштовно, потім сказали, ви нам винні тепер продають, але продають ще на 10% дорожче. дорожче. Так куди ж без гішефта? Ну, звісно, це ж тугрики і шекільні ж не пахнуть. Понятно, що ще 10%, процентів, ще і сверху 10% накинуть. Ну так естественно, ізраїльтяні одразу тока подість, ми они в Умань своих эти, хасидов отправить могут бесплатно за наш счет. Кстати, так и происходит. Вот сейчас через пару недель опять все это навала в Умань повалит засерит ее вдоль в поперек, а все нам разгребать. Как минимум в тысячу туда придется отправлять до тысячи наших правоохранителей всю, всю эту шарагу, заставить строем ходить, они не, не хотят строем ходить. У них, оказывается, одна из основных задач, которые мы там, Нахман еще в свое время обеспечил, это плодиться, молиться и плодиться, и размножаться. Вот хорошо за, за, за чужой счет. Ни, ни одного шекеля нашему правительству, вся эта шарага израильская за эту толпу хасидов, которая угробит умань в очередной раз, не заплатила до сих пор. Еще и мы должны их обеспечить. Зачем они вообще нужны? Зачем израильтяне в Украине? Для чего? Умань, ну так сложилось, я еще в 84-85 годах, в 4-5 курс летного училища Черниговского, учился там летать на МиГ-21. Отличнейший город, прекраснейший город. Софиевка это вообще песня, там парк, если кто не был, на пол жизни потеряли, обязательно съездите. И вот это, эту жемчужину Украины хасиды раз в год засирают в ноль. Вот, вот просто в, усмерть. Там уже целые хасидские кварталы израильские. Туда уже зайти невозможно. Там иврит, иврит на иврите, иврит там погоняет. Но есть эти проблемы, в конце концов, их надо поднимать и решать. Еще и на шару. а если вы еще, я еще не удивлюсь, если еще израильтяне 10% сверху На навалять за їх паломничіство в Умані. Що з нашого правительства, з нашого кармана? Що ми і платити будем? Чому ж говорю, близько підпускати к полю, на якому картошку сайдишні нельзя? пане Романе, данія і їхній міністр оборони Поулісен оголосив, що до кінця 25-го року вони інвестують в військово-промисловий комплекс України 1,4 мільярди. Євро я згадую, що саме так і називається данська модель, тому що вони першими, хто профінансували виробництво в Україні самохідних установок, а потім і причіпних САУ Богдана. Скажіть, будь ласка, як Ви вважаєте, чи це найкраща модель розвитку військово-промислового комплексу, коли такі країни, як Данія, інвестують в розвиток нашого ВПК? Ну от, -от і ти тепер тепері отношення американської адміністрації трамповської, ізраїльської, так називають не просто так говорю. и датская, то есть те забирают, эти дают, вот, вот и все, вот, вот два подхода, два подхода, так какой нам надо выбирать, зачем нам Америка израильского типа, если у нас есть Дания европейского типа, и с европейцами в этом смысле и надо дружить да, дальше, датчане очень много, кстати, новых моделей запустили, очень правильных, очень грамотных, прямое финансирование, под датскую модель под, подтянулись там до десятка стран, часть из которых как раз э, скандинавской группы. То есть дов, довольно такие э, серьезные экономики, которые дают возможность нам производить очень много техники. Начиная от Богдана и заканчивая э, боеприпасами. То есть вот эта датская модель вот так работает. Вот они отдают и дальше идет, пойдут инвестиции. Так вот дальше будет, они будут зарабатывать. Это -то очень грамотно в этом смысле. То есть эти э, все темы, которые сейчас запускаются в качестве помощи, они потом будут за, уже будут перезапущены в, в, в производство и в продажу с выходом на, внеш, на внешний рынок оружия. Это очень емкий рынок. Будем зарабатывать вместе. То есть европейцы будут вместе зарабатывать. Естественно, мы, на мы во всей этой теме будем участвовать. И э, на восстановление деньги будут и на развитие. То есть э, много положительных моментов. Лет 50, это, это минимум лет 50 оружие, которое, которым было разгромлена российская армия, оно будет пользоваться на внешних рынках вооружений. Еще раз повторюсь, ее рынки, рынки очень емкие. Миллиарды, вернее, триллионы долларов, если считать. Они обходятся, то есть в них вращается, тем более сейчас, когда практически, можно сказать, третья мировая идет, ну, по крайней мере, в таком скрытом виде. Пане Романе, міністр терористів Білоусов він заявив, що Росія буде збільшувати кількість контрактників в місяць, тому що їм потрібно наступати. Наскільки це може бути загрозливо? І як ви вважаєте, чи спробує Кремль збільшити мобілізацію? Вони зробили призов цілий рік. Є ці контракти, і чи будуть вони там приховано далі мобілізовувати, в тому числі на тимчасово окупованих територіях українців? Это будет зависеть от того, как сейчас Путин сгоняет, или его вот двойник, тройник кто-то поехал, кто сгоняет в ШОС. Он же не просто так поехал. Там будут несколько десятков руководителей стран, часть из них не совсем, мягко скажем, демократическая. Он может просто закупать, как северокорейцев закупал, он может начать закупать как раз личный состав из этих стран. То есть, если у него получится договориться с достаточным количеством, хотя бы по 30-40 тысяч в месяц поставки этого живого товара, то, в принципе, вряд ли он запустит внутреннюю такую дестабилизирующую тему, связанную с бусификацией. Это только наша власть могла ее запустить специально для того, чтобы демотивировать вступление в армию. Путин этого не будет делать. Он это уже почувствовал, что было в 2022 году, то есть не будет делать до последнего. А если с ШОСом что-то не получится, или недостаточное количество обещанного живого товара будет поставляться, то тогда запустится маховик бусификационный, в том числе и в России. От чего Путин будет однозначно пытаться уйти, максимальными, максимальными кругами петлять, чтобы только не раздраконить народ. Пане Романе, до речі, є на завершення в Угорщині опозиція, ну, Я розумію, напевно, це політичне рішення, але вони почали збір для 14-го полку сил без систем «Мадяра», аби їм надонатити аби було більше дронів. А діло в тому, що «Мадяр», наш «Мадяр», він зараз доволі популярний, во-перше, в Венгрії. Кстати, саме інтереше в Словакії теж саме в Польщі, Поляки, взагалі його приглашають в пику. Орбануса, товарищи. То есть это хороший тренд, очень хороший тренд, его надо поддерживать и всячески ему содействовать. Потому Мадяр здесь еще и в этом смысле неплохо себя показал. Пане Романе, я вам дуже дякую за це зведення. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні 30 серпня, субота. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Працюємо для вас кожного дня. Поставте лайк, прокоментуйте ваші зауваження, побажання. Важливий нам зворотній зв'язок. Ви знаєте, що ми регулярно читаємо ваші запитання і виносимо їх в ефір. І обов'язково діліться нашою роботою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимося в наступних ефірах.